А не е. Поэтому ищите желание, ищите тот проект, который вы хотите делать. А я помогу. добро, Закрываем эту тему, открываем другую. Когда мы говорили про черепашку, то последний модуль, который мы не смотрели, который мы не делали, он вылил таким образом. И мы нечаянно познакомились, опять же, напрягаться не нужно, просто видим, что в Python можно определить как бы свою команду, другими словами написать функцию просто навесив перед э, СЮИтом э, его имя ну и какой-то параметр который является рабочим внутри этого СЮИта если взять предыдущую версию кода то вы увидите что вот это просто была программа мы ее сдвинули сверху навесили название полигон и вот теперь у меня уже своя команда я теперь сделал инструментарий я не помню, проговорил вам, если повторяться буду, то кричите, ругайтесь. Вот примерно так создаются библиотеки, модули и фреймворки. То есть вы делаете все время одно и то же, вам это надоедает, вам хочется, вы тоскуете по программированию, и вы начинаете в, в свободное от работы время или там по выходным что-то такое писать, чтобы доставляла вам удовольствие и возможно сэкономила время в будущем да то есть вы тратите свое время иногда бесплатно для того чтобы вы потом достали готовую заготовку и потом работаете то есть вам приходит заказчик я хочу девятиугольник вы не делаете новую программу а просто достали свой полигон выбросили забрали день а так был написан джанга, Ну, понятно, что не так. джанга это библиотека довольно крупная, модуль, а, точнее, даже фреймворк. А, но суть в том, что люди сидели в газете, я не помню в какой, и они каждые два раза в неделю делали сайт, на сайт должны были выкладывать. Ну как все время разные статьи, все время с разным расположением материала, но всегда это были статьи с картинками, с заглавками в одном формате, в одном стиле, потому что газета электронная должна была стиль поддерживать. И во-вторых, нужно было тянуть, поддерживать там возможность комментариев и так далее, и так далее. Ну и вот так родился Диджанга. Они делали, делали этот шестиугольник семиугольник восьмиугольник и в конце концов сделали модуль и теперь их э, работа заключается в том что они в нужном формате в нужном в нужные папки бросают файлы ну чуть-чуть э, не все так просто как я говорю но мы же на уровне понимания пытаемся поговорить вот так э, случаются программисты от лени и любви программировать из кодировщиков они становятся. Но так вот про черепашку поговорили. Про череп...